10-й день. Сегодня особо ничего здесь не делалось. Немножко вот на балконе полы подняли. Вот в этом приходил сантехник, да. Вот это вот кракозябру сказал 2000 рублей будет поменять работа. Ну или ждать очереди, чтобы безвозмездно, но это очень-очень долго, месяца 2-3. Вот в ванной попробовали перфоратором с табуреточки сносить раствор, вот эту штукатурку, очень большой слой, сантиметра 4. Вот его надо сбивать, чтобы эту стену снести. Пока очень тяжко дается. И приходили заливщики полов, сказали, что перепад в данной квартире из этой, кажется, комнаты или из соседней. В общем, в соседней комнате, да, самый маленький уровень, там 5 сантиметров. А сюда, к балкону, выходит 22 сантиметра. То есть очень большой перепад полов, поэтому надо заливать керамзитом сначала. Сейчас будем мозговой штурм совершать. Подъедет хозяин квартиры, будем думать, как быть.